тексты, прекраснейшая музыка, тонкий стиль и неповторимая игра. Все это Ольга Арефьева. Вместе с музыкантами группы «Ковчег» Арефьева приехала в Крым впервые. И всего 3 концерта в Ялте, Севастополе и Симферополе. Столь редких и прекрасных гостей полуостров встретил не особенно теплой погодой, но невероятно теплыми эмоциями. Прошли выступления очень хорошо, и хотелось, чтобы это не заканчивалось. Ведь каждое исполнение «Ковчега» и Арефьевой – настоящее театральное представление. Сочетание почти философского поиска и хулиганства, осмысление человека в мире и клоунский задор, приглашение слушателей к участию в музыкальном представлении и глубокое уединение на сцене, словно ты один во всем мире, то, что Арефьева открывает своим слушателям. Текст ее песен многослойны и харизматичны, как и она сама. И та сила, которая чувствуется в этой тонкой артистке, переносится в зал и делает сильнее каждого из нас. Что будет мой асимметричный проем у двери зверной, окна каем птичный, вижу рептильную пыль, вертикальное море, плывут кистеперы грибы в дарийском миноре. Сколько времени ты проводишь за бортом, столько же расклона просили тортом, попало в лицо много крема, и вот вся поэма. Я утонула теперь, я точно ведаю, где мы. Крепко жжем, как провод высоковольтный, если сомежно репризы и вольты. Столько лет мечтал об этом миге и фигу, это все возбуждало лишь в моей книге. Столько лет я растила свою пуповину за тем, чтобы так вот легко ты душу мне вынул, порвал мое сердце и щелкнул по носу, и оставил вот эту и эту страшную полосу. Реальность моя страна, это ясно любому. Вдали все время дует, и этот ветер вода. Я трогала твое тело, кожа твоя тверда. Мужчина должен не плакать и брать все силой. Это, конечно, мило, но берега сила. Откроешь глаза с утра, а вокруг дыра. Рано на теле мира, в изнанке прорывы и дыры. Их не зашить, но как-то же надо вышить. Себя грызу внизу, но небо еще ниже. Я человек-амфибия, копа жеберной щели. То на берег, то крылья, то обратно качели. Я ничего не вешу, меня ничем не утешить. Понимаю, как море, в мотиве сплошные бреши.